Деньги есть, украли. Стащили, умыкнули. Всю царскую казну забрали. Царский шут, тут как тут. Не до шуток мне, Петруша. Ого! Государь, великий царь, что за печаль? Моя царская казна кому-то стала так нужна. Душу разорвали, в горе утопили. Вы видать не надо, кто воришки были. Где каменья скрыли, а? Я-то... Музыку украли, сердце все разбили. Кто воришки эти, а? Знаешь? Эй. Да. Непростой у нас царь. Очень он музыку любит. Каждый день от царских дел я душою богател. Буду я теперь томиться, буду плакать, ныть и злиться. Могу я с горя заболеть, ненароком помереть. Ой! Царь-батюшка! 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 Ребят! Царь-батюшка в казне своей хранил самоцветы непростые. Любой бы мечтал о богатствах твоих таких. В каждом из 7 драгоценных камней хранилась музыка. Ой, уж очень красивая. Сочинение русских композиторов. Музыка меня вдохновляла, силы и мудрость давала. А теперь... Хорошо, что хоть... Один самоцвет остался. Во! Брал я его с собой в палаты царские. Вот душегубы и не смогли его украсть. Вот так чудо! Удивление! Царь-батюшка, а как же камень твой играл? Мне мой ансамбль помогал. Сейчас я тебе все покажу, Петрушка. Ага. Ансамбль царский, предстань пред мои ясные очи. На сцене Омский академический симфонический оркестр!
захват идет. Кто? Кто? Змей Горыныч? Вот шельмец. Наглец и плут. Головастому капут. Змей Горыныч заигрался, а на тысь божился, клялся. Не шурупить головами, не замысливать мозгами, разорение не чинить и со мною мирно жить. Самоцветы утащил, ну хотя бы со слухом был, потому что он без слуха, прикрепи хоть 102 уха. Лапы в планере разжал, самоцветы растерял, разлетелись самоцветы, там их нету, тут их нет, география большая, где искать совсем не знаю. Царь-государь! Попрошу разрешения. Жду от тебя и от царева решения. С буйной головушки до резвых ног 100 обойдут в государстве дорог. Все разыщу я каменья в казну. Да, все самоцветы музыкальные верну. Лапов когтистых никак и нигде не гоже томиться такой красоте. Ты, Петруша, поспешай. Мухой все дела решай. Все в округе обыщи и... Егором насыщение. Егором? Да, Егором. Ох, хитра она, ловка, любит все на шарпака. Презентуй ей царский дар. О, заграничный аксессуар. Тут штуковина такая, во всем свете не сыскать. Будет с ней моя подружка время дивно коротать. Так, понял. Самоцветы сыскать, к Егоровне пойти, аксессуар отнести. Да. Исполняю, государь! Ага. Да. И помни, от радости кудри вьются, а в печали секутся. Прощай, Петруша. Прощай, батюшка! А ну-ка, налей! Бу!
Какой такой Петрушка? Да? Какой Петрушка? Обыкновенный. И чего это мне с тобой делать-то? Как чего? А вот так. Вот был бы ты, Иван Царевич, я бы тебя накормила, напоила, спать уложила. А? Был бы ты, Ивашка, дурачок, я бы тебя в котле сварила. А с тобой чего мне делать, Петруша? Царский шут ко мне явился, не утоп, не проболелся. Чем помочь, спроси совет. От царя тебе привет. Ой, да ладно. Шлет подарок тебе в дар. Заграничный аксессуар. Ой, аксессуар. Щедрый жест, пожалуй, зря. Но благодарствую царя. Ой, сделав с просьбой от царя, аль гуляешь праздно зря. Ой, дело, Егоровна, ну? Дело большое. Нет государю ни сна, ни покоя. Змей, разоритель, все камни стащи. Это те, что волшебный музыкальный полет? Да, стащи. Крылья встряхнул, да и в небо вспылил. Где приземлился? Где камешки прячет? Чую, поможешь, не сможешь иначе. Ну, тороплюсь скорее в путь. Ну, погоди, милок, чуть-чуть. Путь непростой, опасности груда, но я тебе метим уже здесь не буду. Ага. Вот тебе, касатик, блюдце. Оп, оп, дай-ка яблочку крутнуться. Путь дороженьку укажет, камень у кого подскажет. Хоть конному быстрее, чем пешему, а ты, Петруша, ступай к лешему. Куда? Самоцвет, говорю, у лешего. Понял. Ты в жуки, бородавка, ты болотная пиявка.
Толку нету в украшениях. Вот тебе мое решение. Камень забираю. Все. Леший, мой дружочек милый. А ты задиристый сморчок. Мой приятель, мой дружок. Что за драка? Что за спор? Вижу, здесь закрался... Вот! Свободы будет вам! Лишение! За царево разорение! А? Вот камень мы нашли в болоте! Вы за что по трёп идёте? Ага! Этот вот камень! Вот этот самоцветик, кидай мне! Кидай, вот молодец! Смотри, как алмазом, да? Звёзд, букетик! Он нужен мне для украшения, ну! Вот, друзья, мое решение. Что? Вы, дама лесная, как нимфа, я? Как фея. В лесу нет кикиморы, краше милее. Да? Зачем вам камни? Все травы, цветы. Вот. Вас подчеркнут ваш букет красоты. А? Правда, кикимора. Словно как фея, что с пиявками сравнил, и теперь жалею. Слушайте, ребята, кажется, кикимора наша любит, когда мы приятные слова говорим. Так давайте мы ей комплиментов договорим. Она тогда подобреет и отдаст нам самоцвет. Отдашь? О, да, да. Только если искренне будете говорить. Ну, конечно, искренне. Как же иначе? Ребятки, давайте с вами подумаем. Какая у нас кикимора? И скажем ей комплимент. Красиво! Так давайте вместе скажем красиво! Красиво! Да! Какая еще? Любимая! Любимая! Давайте вместе! Любимая! Еще какая? Хорошая! Хорошая, говорят! Давайте! Давайте, милая! Милая! А еще, ребята! Обворожительная вроде! Ну давайте скажем! Обворожительная! Ну как? Ой, ребятки! Хорошо! Даже кикимора ищет момента услышать в свой адрес букет комплиментов. Одним словом, женщины! Цветами и травами я не сравниваю. Ой, на! И без камня я совершенно. Кикимора, ты мой дивный самоцвет. Милее и краше тебя в мире нет. Подобрели, присмирели, красотою завладели. В красоте толк камень знает. Зазвучит и заиграет. Thank you.
перепутье. Мне сдается, торопился я не зря. Вижу я богатыря. То, самоцвет нашел желанный. И скажу вам без обмана, верил я, он путь подскажет и дорогу мне укажет. Он лучится и сияет, все дороги освещает. Ой, самоцветом закрутился, с нужной мне дороги сбился. Здравствуй, чудо-богатырь! Не обнять, не выстрелить! Не вши! Самоцвет ты не украл! Очевидно, подобрал. И лежал он у дороги, где твои ходили ноги. Как и есть, посол царя. С подозрением ты зря. Забирай. Чего в нем проку? Не подскажет он дорогу, по которой мне идти, чтоб друзей своих найти. Ой, три тропинки, три дороги. Как на сказочной картинке. А. Вот прямо, это понимаю. А лево-право я не знаю. Помоги мне научиться. Это в жизни пригодится. Да. Не кручись, богатырь. Повторяй движение вместе с нами. Мы с ребятами поможем усвоить тебе это важное знание. Это хорошо. Ребят, научим богатыря различать, где право, а где лево. Да, спасибо. И сами заодно повторим. Ну тогда слушай, чудо-богатырь. Развернись-ка спиной к ребятам. Вот, и я тоже развернусь. Это чтоб вам удобнее было. Вот сейчас, вот где у нас правая ручка. Так же, как я, поднимайте. Так же, как я. Молодцы. Ну вот, а теперь все повторяйте. Правой ручкой мы помашем. Машем, машем. Порисуем. Рисуем что-нибудь. Поедим. Ручку правую мы с левой перепутать не хотим. Правой. В воинском параде отдают солдаты честь. Хорошо, что две руки у людей в комплекте есть. Правая и левая. Левая и правая. Две руки помощницы. Ручки наши. Браво вам! Ну что, получилось? А теперь, чтобы богатырь тоже учился и на вас смотрел, мы развернемся к вам. Но от этого ручки ваши местами не поменялись. Я надеюсь, вы все запомнили. Поэтому давайте посмотрим. Правой ручкой мы помашем. Правой ручкой порисуем. Поедим. Ручку правую мы с левой перепутать не хотим. В правой воинском параде отдают солдаты честь. Хорошо, что две руки у людей в комплекте есть. Правая и левая. Левая и правая. Две руки помощницы. Ручки наши. Браво! У кого-то, по-моему, руки местами поменялись, когда я повернулся. Видимо, слишком резко развернулся. Раз и ручки. А давай, давай, Петрушка, еще раз. Давай, только теперь так, богатырь. А. Вот мы тебя учим. Хорошо. И ребят тоже повторяют. А я показывать ничего не буду. Это вы сами разбирайтесь. Где у вас право, чем вы едите и чем честь отдаете. Я попробую. Ну все. Итак, готовы? Помогайте, ребята. Правой ручкой, правой, мы помашем, порисуем, поедим. Ручку правую мы с левой перепутать не хотим. Правой в воинском параде отдают солдату честь. Хорошо, что две руки у людей в комплекте есть. Правой и левой. Левая и правая. Две руки помощницы. Ручки наши. Молодцы, ребята. Ну что? Левая, левая, правая. Там, где лево, право, знаю. Спасибо. А я прямо зашагаю. О, знания пригодятся впрок. Весь усвоил я урок. Молодцы, ребята. Научили богатыря различать, где лево, а где право, и сами заодно закрепили этот полезный навык. Ну что ж, а камень-то наш, самоцвет, заиграл, засветился чудными красками. Счастливой дороги! И тебе не хворать, посол! Хорошего пути тебе, богатырь! Спасибо, Петрушка! И будет музыка прекрасная, тебя на подвиги богатырские вдохновляет! Богатырская симфония!
Катись, катись, яблочко по тарелочке. Наливное по серебряному. Покажи нам на тарелочке, где искать камень заветный. О! Глядите, ребята, кто это? А может, мне на ней жениться? Я премудрая девица, Василиса-мастерица. В мире сказочных затей мной любуется Кощей. Каждый раз крадет, пленяет, в башню крепость помещает. Хочет он на мне жениться, только этому не сбыться. Благо хорошо училась, никогда я не ленилась. Извожу его вопросом и курьезным, и серьезным. Надоело я ему, ухажеру своему. Я Кощей, злодей коварный. Я не глупый и не бездарный. Только вот она меня заела. Не дает сидеть без дела. Экзаменует каждый день. Называет глупый пень. Замотала, извела. Да и вот и довела. Это ты, Кощей, о ней, милой пленнице твоей. Ведь хороша, умна, красива, загляденье всем на диво. Вот бы мне сойтись с ней. Прогони ее, Кощей, да, и заодно, кстати, этот камень верни, я знаю, что он у тебя. А? Самоцвет. Гнал, пугал, но не уходит, все вопросами изводит. Отдам, отдам я тебе самоцвет, ты только забери ее от Седова. А, ладно, Кощей, Кощей, а чего она тут делает? Украл я ее, жениться хотел. Да только она мне весь мозг съела. Умная слишком. Так ты это, отпусти ее. Отпускаю, не уходит, все вопросами изводит. Чего это? Чего он тебя спрашивает? Экзамен какой? Говорит, пока экзамены ЕГЭ не сдашь, не уйду. Какой такой ЕГЭ экзамен? И еще один умник пожаловал. Помоги мне на ее вопросы каверзные ответить, а я тебе так уж и быть камень-то и отдам. Слушай, Кощей, я в себе-то не уверен, а вот ребят, может быть, поможете сдать Кощею экзамен ЕГЭ? Ребята, это экзамен. Мы с вами будем ему тихонько шепотом подсказывать, чтобы Василиса Премудрая не услышал. Шепотом подсказываем, и как будто он сам отвечает. Договорились? Все, тогда давай еще спрашивай. Дорогая, задавай свои каверзные вопросы, а я на них отвечать буду. Тебе подсказочка, не скрою, из русских сказок все герои. Маша в лес пошла. Ответь, кто ей встретился? Тише, шепот. Понял. Кто? Кто? Медведь! Правильно, медведь. Море блещет, робко, зыбко. Старику попалась? Рыбка. Ага. Он не низок, не высок. Дом с названием... Теремок! Взялись за дело, бабка, детка, чтобы вытянуть... Тише, ребята, тише! Ну что ж вы так громко? Репка! Бабка, а не дед, испек нам румяный... Колобок! Зайка хочет угоститься, рыжий хвост тая. Лисица! Знаем мы не понаслышке, что яйцо разбило. Мышка!
Мышка-мышка, сделан из одних костей. Заточитель злой. Кощей! Опять про меня! Подобреть невозможно! Сплошная критика! Помогли тебе, Кощей, дети и Петрушка. Ну, что им нужно сказать? Наверное, поблагодарить? Никого я никогда ни за что не благодарю. И не знаю, как это делается. Дети, когда благодарят, что говорят? Спасибо! Спасибо! А тебе, Кощей, пора учиться! Опять учиться! Эх вы! Петруша, забирай свой самоцвет! Заучили! Спасу нет! Ой, ребята, молодцы! Без вас бы ничего не получилось! Ну, теперь краса девица – это котло. В общем, пойдем со мной, а? Пожалуйста. Я согласна, милый друг, на надежность твоих рук. Открою я тебе секрет. Один со мною самоцвет. Камень, Петя, забирай и государю возвращай. Меня смекалкой позабавил и от Кощея ты избавил. Мелодичный самоцвет снова шлет вам всем привет. Линка Комаринская. Царю вернем, да? Так, ну только вот у меня знаешь, что есть? Что? Тарелочка волшебная. Сейчас мы глянем, куда нам дальше идти, где мы оказались, и все она нам подскажет. Интересно. Катись, яблочко по тарелочке. Наливное по серебряному. Покажи ты нам, тарелочка, где искать камень последний. Ребята! Это кто? Ой-ой-ой! Какой сюрприз! Царский шут – желанный приз! Знаю я, зачем пришли. И для чего меня нашли? Ты погоди хвалиться! Ты чего, это, без почести и славы, сознавайся, подлый змей! И это, казну верни скорей! Ты зачем казну царя раздербанил почем зря? И летел крылом
плохая, самоцветы рассыпай. Возврати и беречь, иначе все головы что тебе... Что за травма? Испугали. Аж поджилки задрожали. Нет, так дело не ведется. Камни все вернуть придется. Ну, ребята, мне остается, что все камушки нашли. За последними пришли. Да, пришли. Считать умеешь. Но сейчас да ты пожалеешь. Да о чем мне жалеть? А то, что в сеть попал медведь. Не медведь в сеть угодил. Он Машу в коробе тащил. Чтобы Машу проглотить? И рожками угостить. Кого, кого? Лису или волка? Что меня сбиваешь с толку? Этих тех богатырей. Ой, держи меня скорее. Что же им три пирожка? Нужно им их два мешка. Их? Кого? Чего? И как? А много в сказочках зевак. Мы о ком? Богатырях? Нет, дружочек, про неряк. Про неряк? А кто такие? Это мышки заводные. Я сейчас слугам прикажу. Ой, ехала... Ты мудришь наверняка. А ехала деревня мимо мужика. Вдруг из-под собаки лают ворота. Из-под что? Выскочила палка с бабкой в руке и давай дубасить телегу в мужике. Не путай меня. Он схватил дубинку, разрубил топор и по нашей кошке пробежал в забор. Василиса, замолкай! Лошадь ела булки, а мужик овес. Лошадь села в сани, а мужик поет. А крыши испугались, сели на ворот. Лошадь погоняет мужика. Хватит! Камни все верни скорей и будь умней горыных земель. Все сдаюсь, ты замолчи! Самоцветы верни, а то до смерти заболтаю. Все, все, все! Я замолкаю! Год молчать я обещаю! Оп! Ну, Василиса, вот ты даешь! Заболтала змея трехголового! Но змей сохранил лишь один самоцвет. Да, раскрыли секрет. Где же последний? Куда нам идти? Как нам царю душу спасти? Ах. Да, Василиса, в путь дорогу отправляемся за последним. Вперед! Вперед! Ой! Царский шут тут как тут. Петрушечка, вставай! Нет времени лежать! Ой, спасибо тебе большое, хороший ты мой! Но тарелочка молчит, тайну тайную хранит.
музыкальная печаль. Загляни скорее вдаль. Где же самоцвет найти, чтоб душу царскую спасти? Музыка грусти не умолкает, печальный напев нам исполняет. Thank you.
бравый, потрудился ты на славу. Самоцветы все при мне, на родимой стороне. Будет теперь вся душа моя музыкой наполнена. Вот так вот. Вам я пол царства дарю и за все благодарю. Ты, Егоровна, со мной? Будь мне верною женой. Ой, Бото, Бото, заживешь, царь со мной не пропадешь. Звуки музыки волшебной разливаются повсюду, красотою наполняют и душевно исцеляют. Это все ребята, это им спасибо. Это они помогли мне самоцветы в казну царскую вернуть. Теперь мне будет хорошо. А если мне будет хорошо, то и вам всем в моем царстве тоже будет очень хорошо. Рад, вернулись самоцветы. Вон их целая гора. С наслаждением пребываем в мире музыки. Ура! Мелодичный самоцвет, снова ждем мы твой привет. Искры звуков разольются, затанцуют, засмеются. We'll be right back.